царь Кай, в джоуские времена, включенный в загадочную династию Ся, о которой разговор еще будет, целых 3 раза побывал на небесах. Оттуда приносил то знание ритуальных плясок и песнопений, то еще что-нибудь полезное. А вот Чан-Э, жена легендарного стрелка Хоу-И, на небеса-то умчалась, а обратно не вернулась. Ее муж получил от Сиванму порошок бессмертия, а она выпила его весь одна и оказалась на Луне. А там, как хорошо видно невооруженным китайским глазом, лунный заяц неустанно толчет в ступе этот самый злосчастный порошок. Некоторые знатоки утверждают, что если приглядеться еще пристальнее, то можно разглядеть и Чан-Э. Превращенная в жабу, она выполняет ту же работу, что и заяц. Не исключено, что отсюда и пошло выражение «жаба душит». В те времена здравствовала пара драконов, запряженных в колесницу, в которой достойные такой чести и доставлялись на небо. Но потом драконы издохли, и доступ в горние выси стал более чем проблематичен. Поэтому все чаще стали складываться предания о героях-богоборцах. Так, некий безрассудный Куафу вызвался бежать на перегонки с самим солнцем, но умер от жажды. Син-Тянь отважился на еще большее безумие, вздумал ротоборствовать с владыкой неба Шанди, и тот снес ему голову. Однако сила воли у обезглавленного героя была такова, что он преобразил свои соски в глаза, пупок в рот, схватил боевой топор и пустился в воинственный пляс. Так до сих пор и пляшет, а китайцы его почитают. Император Уи, видно тоже ополоумев, приказал подвесить на высоком дереве бурдюк с кровью и стал метать в него стрелы, похваляясь после удачного выстрела, что пустил кровь небу. А вот герой И стрел зря не тратил. Когда на небе вдруг зажглось сразу 10 солнц, это налетели неведомо откуда солнечные птицы, и мир стал изнывать от зноя, И метко сбил 9 лишних светил, став очередным восстановителем гармонии. Под стать ему был прославленный культурный герой Юй, привнесший в бытие людей много полезного. Например, научил их выращивать рис. Мужественный боец с наводнениями, в Китае он прослыл образцом беззаветного служения человечеству. Юй тоже был впоследствии сопричастен к династии Ся. Вы прослушали фрагмент из книги «Китай. Большой исторический путеводитель», автор Алексей Дельнов.